Jnanatimanandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Nena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Nena Bhutale Swayam Rupa Kadahmayam Dadati Swapadantikam Vandeham Sri Guru Sri Yuta Padakamalam Sri Gurun Vaishnavamscha Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadvatutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Pada Sahagana Lalita Shri Vishakanditam Cha Hey Krishna Karuna Sindo Dina Bando Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Cha Kolpaturu Bhyascha Kripa Sindhu Pya Evacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktivinda Nitai namine che namirhate sharamuhinam dite chere Nitai namine che namirhate sharamuhinam dite chere Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I offer my respectful obeisances to my exalted God brothers, Abhiram Prabhu, Havi Prabhu, Satya Narayan Prabhu, and God sisters, if there are any here, and to everyone present, my humble obeisances. Я предлагаю свои почтительные поклоны всем своим возвышенным духовным братьям Абхираму Прабху, Хави Прабху, Сати Нараяне Прабху, всем своим духовным сестрам, которые здесь присутствуют, и всем присутствующим преданным. Навина Нирада Прабху. Навина Нирада Прабху. So, in the Srimad Bhagavatam, it is said that Krishna, out of his mercy, comes to show his pastimes in this world. Srimad Bhagavatam говорится, что Кришна по своей милости нисходит в этот мир, чтобы явить здесь свои лилы. And when we can, those who see the pastimes, then can also speak about them. И тот, кто видит эти игры, может также о них рассказывать. As we know, in the pastime of Krishna's lifting Govardhan Hill and reforming Indra. Как мы знаем, в этой игре, когда Кришна поднял холм Говардан и исправил Индру. Just after the residents of Vrindavan came together and they were discussing how wonderful Krishna is. Сразу после этого все жители Вриндавана собрались и стали обсуждать, как удивителен Кришна. The chapter is entitled Wonderful Krishna. Эта глава, описывающая их беседу, так и называется Удивительный Кришна. And standing together they talk about how Krishna had killed Putana. И стоя рядом друг с другом они обсуждали, как Кришна убил Путану. He was only a very recently born baby at that time. Когда он был буквально новорожденным младенцем. And he killed a gigantic demoness. И он убил эту гигантскую демоницу.
And then Shakatasura, just when he was 3 months old, he killed the cart demon. Затем на очереди был Шакатасура, когда Кришне было всего 3 месяца, он убил этого демона телегу. And then Trinavarta. Затем был Тринаварта. And и многие другие демоны. As Prabhupada mentioned in one of his classes, did more killing than anything else. Как говорит Шрила Прабхупада в одной из своих лекций, в детстве Кришна убивал больше, чем делал что-либо еще. So the cowherds were talking, and they said to Nanda Maharaj, "Who is this child, anyway?" И в тот момент, когда пастухи обсуждали вот все это произошедшее, они спросили Нанду Махараджу, в конце концов, кто этот ребенок? Because they've seen so many amazing pastimes from Krishna. Потому что они уже насмотрелись вдоволь так много удивительных деяний, которые исполнял Кришна. And many times, when they hear about them, they don't believe it. И много раз, когда они слышали о нем что-то новое, они даже в это не верили. Like in Shakatasura, everyone wondered, the grown-ups there wondered, how is this cart broken? Как, например, в истории с Шакатасурой, все взрослые пастухи, которые смотрели на эту разбитую телегу, не могли понять, как это произошло. And some young boy said, well, baby Krishna's there. He kicked his little foot, little baby foot, 3-month-old foot, and broke the cart. И кто-то из младших сказал, да это маленький Кришна, он просто своей ножкой, маленькой детской ножкой просто пнул эту тележку, и она разлетелась в дребезги. And they thought, oh, you boys, you're always telling stories. И взрослые пастухи сказали, ну понятно, все это дети, вы все время что-то сочиняете. How did it really happen? Как это на самом деле могло быть? It's hard to believe, because Krishna's just a little baby, he's just a little boy, and he's doing all these wonderful things, so they think, oh, something else happened. Очень сложно в это поверить, потому что Кришна выглядит как обычный ребенок, обычный младенец, и сложно поверить, что он может сделать что-то подобное. But at Govardhan Hill, everyone saw it. Но что касается игры поднятия Говардана, то здесь все это видели своими глазами. For 7 days. На протяжении 7 дней. 24 hours. 24 часа в сутки. In America we have a phrase, 24/7. В Америке мы говорим 24/7. And that's where it came from. И вот это выражение, оно пришло к нам прямо из этой игры. And everyone saw him lift the hill. Everyone was with him while he was holding the hill. So everyone afterwards said, like, all right, who is it? Who is this person? То есть все присутствовали при этом лично, все были свидетелями, как Кришна держал эту гору, и после этого уже никто не мог сказать, ни у кого не было аргументов против того, кто же он на самом деле. And Nanda Maharaj said, well, actually, there was something that I heard from Garga Muni. И Нанда Махарадж, когда ему задавали такие вопросы, говорил, ну, есть кое-что, что, конечно, нам объяснил Гарга Муни. Because the name-giving ceremony for Krishna was in private. What? It was private. Private. Yeah, it was in that. Yes, okay. Yeah. Потому что церемония именоречения Кришны, она проходила при закрытых дверях, в закрытом собрании. It was at that time that Kamsa had given the order that any children, they kill everyone, what to speak of Krishna. По причине, причина, по которой это происходило, заключалась в том, что Камса в тот момент уже отдал приказ, что все новорожденные младенцы должны быть убиты. Что уж говорить о самом Кришне, конечно, его должны были сберечь. So now Nanda begins to say a few things that Garga Muni told him. И вот Нанда Махарадж начинает рассказывать, о чем поведал Гарга Муни во время церемонии наречения. Асан варно трио яся грина тону югам тону шупо рактисита Кришна. He said, Pita. Asan varnas truyasya gunato nu yugam tunu shuklo raktas tata pita idanim krishna tam gataha. He said that this boy comes in all the yugas. Гарга Муни произнес вот этот стих, в котором говорится, что на самом деле этот мальчик приходит в каждую югу.
And he comes in different moods and different colors. И он приходит в разных настроениях и с разными цветами тела. Shuklo raktas tatha pitta means that he comes in white color, shuklo raktas red color, and yellow pitta. Shuklo raktas pitta. То есть он приходит белым. Он приходит красным и приходит желтым. It's the other way around. Don't tell your parent, you call your father Pita, because it means you're calling him yellow. Да, то есть по этой причине не называйте своих отцов Пита, потому что это означает желтый. В Индии так называют. So he said, this boy, he comes in various incarnations. Вот таким образом Гарга Муни сказал, что этот мальчик приходит в разных воплощениях. And Garga Muni intimated, he said, he's like Narayan. И Гарга Муни так по секрету поведал, что, ну, по сути, он есть сам Нараян. So when he mentioned that to the other cowherd men, they thought, oh, yes, now we can see, we can understand, he is kind of like Narayan. И когда Ананда Махарадж поделился с ними этой тайной информацией, они сказали, а, ну теперь понятно, он действительно подобен Нараяне. And the Bhagavatam says, Anugrahaya Bhaktanam Manushyam Deham Astita Vajate Tadrishi Kridha Yashrutva Tatparobhavet, which means that a Krishna shows his mercy by coming in a human form. В Шримад Бхагаватам приводится стих, в котором говорится, что Кришна дарует свою милость, приходя в человекоподобном образе. Anugrahaya means the mercy. Anugrahaya означает милость. Like anu means to follow and graha means to pull somebody. Anu означает следовать, а graha означает тянуть. And so for all those who are devotionally inclined, those who have some devotion for God in their heart. То есть эта милость, anugraha, адресована тем, у кого есть склонность так или иначе поклоняться Богу. If you have a little devotion in your heart, then raise your hand. Если у вас есть капля преданности в сердце, поднимите вашу руку. Let's count. Давайте посчитаем, сколько у нас рук. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. We'll do this again at the end of the class. В конце лекции мы снова проведем этот опрос. Hopefully the numbers will go up. Я надеюсь, что количество рук у нас увеличится. So anugrahaya bhaktanam manushyam deham ashrita. He means he takes a human-like form to show mercy to everybody, to all the bhaktas. Вот в этом стихе говорится, что он приходит в человеческом образе, чтобы даровать милость всем, у кого есть склонность его любить, то есть своим бхактам. You all have bhakti in your heart, but you're too humble to raise your hand. У вас у всех есть бхакти в сердце, right? Но вы просто из смирения не поднимаете руку. Вот в этом ответ. So said, "Bhajate tadrishi kridha yashudva tatparobhavet." The Bhagavatam goes on to say, Shukadev says, that then after he comes and he performs his lila, then yashudva tatparobhavet. When you hear about it later, then you develop the same kind of devotion that the residents of Vrindavan have. И Бхагаватам продолжает развивать эту мысль, говоря, что приходя в этом облике человеческом, чтобы даровать милость своим преданным, Кришна являет деяние, и все, кто впоследствии услышит о его деяниях, получат ту же самую преданность, которую получили жители Вриндавана. How many of you here know the 9 processes of devotional service? Кто из вас слышал здесь о 9 методах преданного служения? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, what's the first one? Итак, что у нас на первом месте? Shravanam. So, shravanam means to hear. And if you... Shravanam означает слушание. And when we hear about Krishna's pastime at Govardhan Hill, then that's the remembrance of that awakens a bhakti within our heart. И когда мы слышим об этой игре, как Кришна поднял холм Говардан, это пробуждает преданность бхакти в нашем сердце. And even though this happened over 5,000 years ago, it's frozen in time. И несмотря на то, что это произошло 5,000 лет назад, это словно застыло во времени.
because the pastime is eternal. Потому что это игра вечна. And whatever Krishna does is transcendental and absolute. И все, что делает Кришна, абсолютно и трансцендентно. So Bhagavatam also says, Shringatam Swakata Krishna, Punya, Shravana Kirtana, Tridyantakstohya Bhadrani, Vidunoti Suritsatam. If you have material desires in your heart, by hearing about Krishna's pastime at Govardhan Hill, then gradually those will be diminished. Shrimad Bhagavatam дает нам стих, в котором говорится, что если мы слушаем о деяниях Кришны, и при этом в нашем сердце есть какие-то материальные желания, они вскоре будут устранены благодаря слушанию. So there's three very important aspects of the Govardhan pastime. И мы говорим о трех очень важных аспектах этой игры Говардхан. According to the Acharya Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. Согласно нашему Ачарье Шриле Вишванат Чакраварти Такур. Would you like to know what they are? Вы хотите знать, что это за три аспекта? Number one is envy. Первое – это зависть. Number two is Hare Krishna festival. Номер два – это фестиваль Hare Krishna. And number three is love. И номер три – это любовь. Envy. Зависть. Hare Krishna festival. Hare Krishna фестиваль. And love. И любовь. What are the three? Повторите, три. Three things. Вот эти три вещи составляют всю Говардхан Лилу. So, Indra. Indra is a part of the pastime of Krishna lifting Govardhan Hill. Давайте поговорим об Индре. Это важный персонаж или участник этой игры, поднятия холма Говардхан. It seems that he had a problem. Похоже, у него возникла проблема. And what was his problem? В чем она заключалась? He had some envy in his heart. У него в сердце возникла зависть. And it came from a sense that he was special. Эта зависть возникла из ощущения, что он особенный. And do you have in Russian a term for entitlement? Есть ли в русском языке перевод слова entitlement? Подскажите мне, уважаемые пандиты. It means that you think you deserve something. То есть это ощущение, когда вы думаете, что вы заслужили много. What is it? Исключительность. Okay. You can't say that. Can you say it again? Исключительность. Oh, no way. There's a saying in English that entitlement is the mother of disappointment. В английском языке есть поговорка, что исключительность – это мать разочарований. Expectation, but I... Или ожидание – это мать разочарований. So, Indra had an expectation that he would be worshipped. У Индры было это ожидание, что все должны ему поклоняться. And that's a problem. И это проблема. And you might notice in your own life, if you have an expectation for people to worship you or to respect you in a certain way, then you might be disappointed. У вас наверняка у всех есть такой опыт в жизни, когда у вас есть ожидание, что кто-то должен вам поклоняться или служить, это чаще всего приводит к разочарованию. Have you ever felt disappointed because people didn't give you enough respect? Вы все испытывали разочарование от того, что люди не выказывали вам почтение, которое вы ожидаете. Вот Прабху нас сразу закивал. Что случилось? Как это произошло? Дайте ему микрофон. Tell your story, let it out. You're amongst friends. Тут особо нечего рассказывать, это каждый день происходит. There is nothing special to tell because it happens every day. Yeah. Very good. He'll be here all week. Any family man can confirm that. Right. Каждый семейный человек может это подтвердить. Yeah, maybe from your children.
возможно, от ваших детей. Maybe you serve them for 10 years, 20 years, and then they say, who are you anyway? 10-15 лет вы клали свою жизнь, чтобы служить им, а потом они говорят вам, да кто ты такой вообще? Or a new bhaktin joins and then says, who are you again? Или какой-то молодой бхакта пришел, о котором вы заботились, а потом он говорит вам, да кто ты такой вообще? Or maybe you go to Vrindavan and the temple president says, you give class tomorrow. Или вы приезжаете во Вриндаван, и президент храма говорит, завтра ты даешь лекцию. And just before the class, he comes up and says, Prabhu, there's a swami here, you can go somewhere else. Но прямо перед лекцией, когда вы уже настроились и готовы ее читать, президент подходит к вам и говорит, извините, Прабу, у нас тут свами появился один, он вместо вас прочитает. So there's an easy way to solve all our problems. Но есть одно легкое решение всех этих проблем. And you can thank me later when I tell you. Oh, that's all right. It's American. Lord Chaitanya Mahaprabhu gives a simple formula that anybody can take with them. Господь Чайтанья дает нам простую формулу, которую мы всегда можем держать при себе. He says, don't expect any respect from anybody. Он говорит, не ожидайте никакого почтения от окружающих. So now we're gonna give a homework assignment. И сейчас у нас будет домашнее задание. Would you like homework? Хотите yes. домашнее задание? Say yes. Yes. No, no, be enthusiastic. Say yes. Yes. Your homework is. Ваше домашнее задание. Until the sun sets tonight. До захода солнца сегодня. Don't expect any respect from anybody. Не ожидайте никакого почтения от окружающих. One more part. И еще одна вещь. Give respect to everybody. Всем выражайте свое почтение. So, part of your homework is you have to find a dog here in the dom. Часть этого задания практическая. Это то, что вы должны найти здесь какого-то пса здесь в Дхаме. Do you think you could do that? Find one dog. Как вы думаете, получится у вас найти одну собаку? And offer your obeisances. И предложите ей свои поклоны. This is Lord Krishna's advice in the 11th canto of the Srimad Bhagavatam. Точно такой же совет дает Господь Кришна в 11-й песне Шримад Бхагаватам. He's teaching Uddhava. Он дает наставление Удаве, the most intelligent person on the planet. Самому разумному человеку на всей земле. And he tells him about Sankhya Yoga, Hatha Yoga, about mystic powers. Он говорит ему о Sankhya Йоге, Хатха Йоге, о мистических совершенствах. And each chapter is this thick. И каждая глава этих наставлений очень объемная. And then he tells him about bhakti yoga, but the chapter is only this thick. Но дальше он говорит ему о бхакти йоге, и глава эта очень маленькая. And there's only one instruction. И там всего одно наставление. He says, offer respects to all. Оно заключается в том, что ты должен предлагать почтение каждому, including the dog, включая собак. So your homework today. Поэтому ваше домашнее задание. Find a dog. Найдите собаку. And offer your obeisances. И предложите ей поклон. And remember, Krishna is there within the heart of the dog. И помните при этом, что Кришна находится в сердце этой собаки. And also offer respects to everybody else you meet. И также предлагайте свои поклоны, свое почтение всем, кого вы встретите. In the Upadeshamrita, Rupa Goswami says, Krishneti yasya giritam manasadriyeta, dikshasti che pranatibhishtra bhajantamisham, shushushaya bhajana viknyamananyamanya nindari shunya hridamipsita sangamabhya. В Упадешамрите Шрила Рупа Госвами произносит этот стих. If you hear someone say Hare Krishna, если вы услышали, как кто-то сказал Hare Krishna, so everyone here say Hare Krishna. Hare Krishna! Then in your mind you should offer respects to them. Услышав Хари Кришна из уст человека, вы должны в своем уме предложить ему поклон. If you find somebody with a bee bag, если вы видите кого-то с мешочком, they made a plan that they're going to chant a certain number of rounds a day. They have a vow. И вы понимаете, что этот человек принял определенные обеты на себя, и он планирует прочитать определенное количество святых имен за сегодня. How many of you here have a bee bag? У скольких у вас здесь есть мешочки? Okay, here's what you're supposed to do. Вот что вы должны сделать.
He says, you should physically offer obeisances to those who have a vow to chant Hare Krishna. Рупа Госвами говорит, что вы физически должны поклониться каждому, кто дал обеты воспевать Хари Кришну установленное число раз. And if you find someone who chants Hare Krishna all the time, а если вы нашли кого-то, кто повторяет Хари Кришна непрерывно, has been steadily chanting Hare Krishna for many years, и делает это на протяжении долгих лет постоянно, and whose heart is free from the from envy, и чье сердце свободно от зависти. Ниндади шунья means the person doesn't criticize others. Ниндади шунья означает, что человек никого не критикует. Then you should follow that person. Вы должны следовать за таким человеком. Try to hear from that person. Стараться слушать, что он говорит. Offer some service to the person. И оказывать ему служение. So Indra was in a, at a disadvantage. И Индра в этом в этой связи был на периферии. Because he had forgotten all this. Потому что он обо всем этом забыл. And when you have a position, it's easy to forget. И это легко сделать, легко забыть, когда вы занимаете какое-то положение. And when you forget to be respectful to all living beings and to offer proper respects to those who chant Hare Krishna, then you cannot think of Krishna. И когда вы забываете о том, что нужно выражать почтение и уважение всем живым существам, и нужно особенно служить тем, кто повторяет Хари Кришна, вы начинаете забывать самого Кришну. Queen Kunti had given some advice to all who want to advance in devotional service. Царица Кунти дает совет всем, кто хочет продвигаться на пути преданного служения. She said that you should be a kinchana. Она говорит, вы должны стать акинчаной. Kinchana means something. Акинчана означает что-то. And акинчана means not something or I don't have anything. Прошу прощения, кинчана означает что-то, а акинчана означает ничего. То есть я ничто или у меня ничего нет. I don't have any position. У меня нет никакого положения. I'm a servant of the servant of the servant. Я слуга, слуги, слуги. And she said, Janmaishvarya Shruta Shribir Edamana Madhapuman Naivarha Yavitaktum Vai Toma Kinchana Gochara. Она произносит вот этот стих. If you think you have something, then you can't think of Krishna properly. Если вы думаете, что у вас что-то есть, вы не сможете должным образом думать или помнить о Кришне. Like you think, like, I come from a better family than most people. Как многие люди думают, что я из очень хорошей семьи. Or I look better than most people. Или кто-то думает, я выгляжу лучше, чем остальные. I have more money. У меня больше денег. All these ideas that I have something prevent us from remembering Krishna. Все эти идеи о том, что мы что-то особенное из себя представляем, преграждают возможность, ограничивают нас в возможности помнить о Кришне. And we have to work very hard. И нам предстоит серьезно потрудиться. Because we have to try to maintain them. Потому что мы вынуждены все это поддерживать. The idea that I have something, some material opulence, is very hard to maintain. Сама идея того, что я что-то из себя представляю или что-то у меня есть, требует серьезных усилий, чтобы поддерживать это. Like money. Как деньги. You can't keep it. Вы не можете их удержать. The government will take it. Их заберет правительство. Your cousins will take it. Или ваши родственники. Some emergency will come, you have to spend the whole thing. Или возникнет какая-то экстренная ситуация, в которой вы вынуждены будете все это потратить. Или воры у вас это заберут. All the material facilities that we have are very hard to maintain. Любые материальные достояния, которыми мы владеем, очень сложно удерживать. But for Krishna it's easy. Но для Кришны это легко. Because they actually belong to him. Потому что они на самом деле принадлежат ему. So, for Krishna, it's easy to be the supreme personality of Godhead. Для Кришны легко быть верховной личностью Бога. But for me, it's not so easy. Но для меня это очень непросто. It takes a lot of work.
Это требует очень серьезных усилий. And in the end, I lose everything. А в конечном итоге все равно все идет крахом. So, Indra had a hard time because he thought he was very powerful. И вот Индра столкнулся с серьезными проблемами, потому что думал, что он очень сильный. And he also felt that he deserves some respect. И он ощущал, что заслуживает уважения и почтения со стороны всех вокруг. So he made at least two mistakes, right? И на основе этого ощущения он сделал как минимум две ошибки. Are you ready for a quiz? Yes. Only one person's ready. Say yes. Yes. Да, да. So, what two mistakes did Indra make? Какие две ошибки совершил Индра? Yes, you were saying. Who was saying? Кто-то готов сказать? Give her the mic. What's your name? Как вас зовут? Ольга. Give Olga the mic. Ну, скажите, что вы хотели сказать. Я сказала, что он позавидовал. Индра позавидовал. He felt envious. He felt envious? Okay. Yes. That's very good. Еще раз. Right. Yes, say more. Он хотел убить Бриджабаси. He wanted to kill Бриджабаси. I mean, it's not funny, but... Ну, конечно, это не смешно. He thought he deserved respect. He expected it. Он ожидал уважения, почтения к себе. So that's a mistake, right? Это ошибка. Согласны? It's a mistake. Lord Chaitanya said, give everyone respect. Say it in Russian. Give everyone respect. Господь Чайтанья сказал, давайте всем, выражайте всем почтение. And don't expect any respect for yourself. И не ожидайте почтения к себе. You have a good start, right? Вот, это хорошая формула, с чего можно начать. Anatoly Prabhu already said he doesn't get any respect anyway. Анатолий Прабху уже рассказал нам, что никакого почтения он в любом случае не получает. So one thing, one mistake he made, he thought, I deserve some respect. That's a mistake. Итак, первая ошибка Индры, он думал, что ему должны какое-то почтение. Это первое. You can live with a free heart if you decide that I'll do service and I don't want anything in return. Если мы будем жить в состоянии, что я буду оказывать служение и не буду ничего не ждать взамен, мы будем жить в состоянии свободного сердца. This is the secret to life. Это секрет жизни. If you do service for Krishna and you think I only want to serve, I don't want anything in return. Если мы просто служим Кришне и думаем, я хочу служить и мне ничего не нужно взамен. Then how many of you agree if you did that you'd feel happy? Кто из вас готов подтвердить, у кого есть такой One, опыт, что когда two, вы так делали, three, four, five, вы были six, seven, eight, nine. I still have a few more people to convert. The other mistake, Indra, he thought he had something special. И вторая ошибка Индры заключалась в том, что он думал действительно о себе, что я представляю нечто особенное. So Indra had these problems, and Krishna wanted to help him. У Индры были эти проблемы, и Кришна решил ему помочь. That's one main part of the pastime of Govardhana. Это одна из главных, один из главных аспектов этой Говардхана Лилы. And the second is Krishna wanted to start a Hare Krishna festival. Теперь второй аспект. Кришна хотел провести большой фестиваль Хари Кришна. Have any of you been to a Hare Krishna festival? Кто-то из вас бывал на фестивале Хари Кришна? Name the three. Okay, only three people. 4, 5, 6, 7. Name the three or four main ingredients for a Hare Krishna festival. Давайте вспомним 3-4 основных каких-то составляющих настоящего Хари Кришна фестиваля. What does she say? A lot of people. A lot of people. Okay. Много людей.
Kirtan, singing, kirtan. Пение. Kirtan. Number one, kirtan. Everyone say kirtan. Kirtan. What's number next one? Prasada. What if you have kirtan but you don't feed anybody? Does everybody count? Второе, да, после киртана. Как насчет того, что мы поем киртан, но никого не покормили? Yeah. What's prasad, but only a little bit. Just little. Немножко, да, совсем чуть-чуть прасада. You give everybody who comes to Kirtan one grape. Only все, one кто grape. Пришел на фестиваль, вы просто по виноградинке раздали. And they're very happy. Just и one все grape. Будут счастливы, right? Да? Так, да? Say no, стоят. No, Vaisheshika. We want more. Say more. Скажите, Vaisheshika, мы хотим еще. Yeah. This is the second part of Hare Krishna festival. Mountains of prasadam. Это второй фактор или составляющая настоящего фестиваля Хари Кришна. Горы прасад. One mountain of halava. Гора халавы. And stones made out of gulab jamuns. И скалы или горы из гулаб джамунов. And lakes made out of kheer. И озера из сладкого риса. And sabji, big, huge. Mountains of sabji. И горы, огромные горы сабджи. And puri. И пури. And name your other kinds. Ну like? Давайте еще что-нибудь предложите. Покора. Покора, качори. Кейр. Gulab jamun, I already said that. Cake, lots of cake. See, now everyone's awake, right? Вот, теперь и наконец все просыпаются, я чувствую. The favorite song in the Hare Krishna movement. Какая у нас любимая песня в движении Hare Krishna? Это не Hare Krishna. Now people come from everywhere. Вот в этот момент все начинают подтягиваться. Only a few people in class, but we'll sing Sharira Vijaya, and they all come running here. Все прибегут сразу, если мы затянем эту песню. And this festival, what else in the festival? И что еще на фестивале происходит? Shrimad Bhagavatam. So chanting, dancing, feasting. And wear nice clothes. And this is what Krishna wanted to establish. He wanted to show the world this is Bhakti Yoga. Вот фестиваль состоит из трех основных компонентов. Это пение, танцы и пиршество. И все одевают красивую одежду. Это то, что организовал Кришна здесь во Вриндаване. Он хотел показать всем пример хорошего фестиваля Хари Кришна. Bhakti Yoga is fun. Bhakti Yoga – это веселое занятие. Say that. Bhakti Yoga is fun. Скажите, Bhakti Yoga – это веселье. Fun. Everyone wants to join. So, in the Hare Krishna festival that he started, only a few people could come, right? To the Govardhan Puja. He said, only special people can come to this festival. И когда Кришна, they should repeat. I'm just saying, it's a quiz. In the Govardhan Puja, Krishna said, we'll have a festival, but only certain people can come. То есть Кришна, какой был его подход, как он сделал? Он сказал, у нас будет фестиваль Хари Кришна, но прийти могут только отдельные особенные личности. True or false? False. False. Well, everybody welcome, but not some people. I mean, most. That means 90%. Ну, как бы да, хорошо, согласимся с тем, что большинство могут прийти, но некоторым все-таки лучше не приходить. Right? 90%. Так было. All people can come. Все могут прийти. True? Да. Not exactly. All people and all animals can come. Нет, не совсем так. Все люди могут прийти, и все животные могут тоже присоединиться. Not only all people can come, you feed the Brahmins, you feed the cows, you feed the Brahmins, you feed all the people, even those are sweeping the street, but what about the animals? То есть Кришна сказал, мы накормим брахманов, мы накормим коров, мы накормим всех людей, мы накормим даже подметальщиков. А как насчет животных? What about a dog? Can a dog come to the Hare Krishna festival? Могут ли собаки прийти на этот фестиваль Hare Krishna? Say yes. Yes. Dogs are welcome. Squirrels. Белки, бурундуки. How about deer? Как насчет оленей? Tiger. Тигр. Everybody. Everybody can come. So he said, you make a festival that everybody can come to. You feed everybody. Cows, give them grass. Give them all kinds, give them nice wheat grass, whatever kind of fodder they like, and then you give the
brahmanas, first class everything, then feed everybody. Кришна организовал вот такой фестиваль для всех. Мы накормим всех брахманов, мы накормим коров, мы дадим им лучшую траву, мы пригласим и накормим всех животных. So in the Srimad Bhagavatam, the Srimad Bhagavatam tells how Krishna and Balaram noticed that the cowherd men had come together to perform a special puja for Indra. И в Шримад Бхагаватам рассказывается, как Кришна и Баларама сами лично следили за тем, чтобы все пастухи пришли и приняли участие в этом празднике Говардан Пуджи. And he had a plan to ruin it. А, прошу прощения, Индра Пуджи. И у них был план, как сорвать это мероприятие. So he acted very innocent. И они действовали, на первый взгляд, очень невинно. 7 years old Krishna was. Ему было 7 лет всего. An innocent child. Обычный маленький ребенок. And he walked up and he said, "What are you all doing here?" Он просто пришел в это собрание пастухов и спросил, что вы здесь делаете? This is a very serious thing. We're worshiping Indra. We're getting ready. We do this every year. Они сказали, ну, мы заняты тут очень серьезным мероприятием. Мы организуем поклонение Индре. Мы каждый год это делаем. You know, kids, they always ask this question, why? But why? But why? А дети, они всегда задают один и тот же вопрос, и Кришна задал его, а зачем? Почему? Зачем? Well, why are you doing it? Зачем мы это делаем? Indra, he gives rain, they told him. He's the one who makes everything nice for us. We're feeding our cows, we're growing our crops. Они ответили ему, ну как, Индра, он дает дожди, дожди. Дают нам все необходимое, и благодаря дождям все произрастает, чем мы кормим наших коров и так далее. And little Krishna said, anyway, it rains on the ocean, so the rain's going to come anyway. What do you need to worship Indra for? Кришна сказал, а при чем здесь Индра? Зачем ему поклоняться? Дожди идут сами по себе везде, даже над океаном дожди проливаются. He said, I have a better idea. Let's worship Govardhan Hill. И Кришна сказал, у меня есть идея получше, давайте-ка поклоняться холму Говардан. Это гораздо более практично. Govardhan Hill is giving us the nice water, coming from waterfalls that the cows can drink. Говардан дает нам все, он дает нам воду, которая стекает по его склонам в виде водопадов, которую пьют наши коровы. We spend time in the caves. Playing, and sometimes when it's raining, they can go into the caves. Говардан дает нам прибежище в своих пещерах, в которых мы укрываемся от непогоды и также постоянно играем. And there's all kinds of grass for the cows. Есть, он дает многообразие травы, которой питаются наши коровы. And various fruits. Разные фрукты. And roots. И корни. Govardhan is increasing everybody's happiness and prosperity. Это Говардан дает нам счастье и процветание на самом деле. He's supporting our very livelihood. Он является главным поддерживающим элементом нашей жизни. So here's my idea. Поэтому я предлагаю следующее. Instead of worshiping Indra, let's worship Govardhan Hill. Вместо того, чтобы поклоняться Индре, давайте поклоняться Говардану. And Nanda Maharaj said, "Okay, we'll do both." Нанда Махарадж сказал, ну хорошо, мы сделаем и то, и другое. And Krishna said, there's not enough time for that. Кришна сказал, ну и то, и другое мы не успеем, поэтому надо выбрать что-то одно, давайте поклоняться Говардану. So, Indra could understand that, as he said, there was a talkative boy in Vrindavan who was taking away his Srimad Bhagavatam class, taking away his puja, all the expectations he had to be worshipped, they were suddenly finished by a 7-year-old boy. И вот Индра наблюдает такую картину. Какой-то обычный деревенский мальчуган, голосистый, разговорчивый, он прерывает всю Индра-пуджу, все, что он ожидал, просто в один момент прекращает это. Has anybody here ever become angry? Кто-нибудь из вас здесь злился когда-нибудь? Only a few people. Have you ever done something that you regretted when you became angry? Вы делали что-то, о чем вы потом сожалели в момент своего гнева? Have you ever heard of ISKCON Resolve? ISKCON Resolve. Resolve. It's a group in ISKCON that helps people to have
differences of opinion to work them out. Вы что-нибудь слышали? Mediation. Ага, вы что-нибудь слышали о комитете разрешения конфликтов в Исход? Есть такая служба у нас. It's a real thing. Это реальность. Yeah. So one of the leaders of that group, один из лидеров этой группы рассказал мне. He said there's an inverse relationship between emotion and reason. Он сказал, что в отношениях всегда есть противоречие между эмоцией и разумом. The more your emotion goes up, the more your reason goes down. Чем больше есть отношение между этими двумя факторами, чем выше поднимается эмоция, тем ниже опускается разум. So Indra became very emotional. И вот Индра поддался эмоциям. What emotion do you think he had most of? Как вы думаете, какая эмоция преобладала в нем? Anger. Anger, how do you say it? Гнев. Гнев. He became so angry that he lost his mind. Он так разозлился, что он просто потерял свой разум. And he has a lot of power. И у него есть большое могущество. In fact, he has so much power that he can help destroy the universe. В действительности он могущественен настолько, что может разрушить всю вселенную. So if you ever become that angry, you want to just kill everybody. Поэтому that's not a good thing to say nowadays. Just cancel that. Have you ever become so angry? Anyway, we already said. Indra sent all of his powers, which were the clouds and thunder and lightning, to Vrindavan, and he said, just finish them. Так или иначе, Индра, одержимый этим гневом, приказал наслать огромные тучи, даже дождевые тучи на Вриндаван и просто покончить со всеми там. Not just some little clouds, but these are the kind of clouds that you see at the time when the universe is going to be finished. И это были не обычные дождевые тучки, это были тучи, которые возникают в этой вселенной, когда приходит момент ее разрушения. It's scary. Это очень страшно. And the rain started to come down in pillars. И дождь из этих туч стал падать на землю в форме колонн. And the wind and thunder, lightning. Шквальный ветер, молния. In the little town of Vrindavan. И все это сосредоточилось над одним маленьким городком Вриндаваном. So, they're simple people. They just have simple dwellings, and they were helpless. И вот местные жители, простые деревенские жители, они оказались в беспомощном состоянии. So what did they do? Что же они сделали? They called for Krishna. Они позвали Кришну. Would you like to try it? Хотите yes. попробовать? Do you sometimes feel helpless? Вы когда-нибудь чувствуете беспомощность? You yes. need help? Вам yes. нужна помощь? You need a little protection? Нужна yes. защита. Okay, let's try it. Тогда давайте попробуем. When I count to three, put your hands in the air as high as you can, and call out Krishna as loud as you can. Когда я досчитаю до трех, в этот самый момент, вскиньте руки вверх и прокричите Кришна настолько громко, насколько возможно, и пусть это произносит не ваш рот, а из вашего сердца звучит этот звук. В этот момент прочувствуйте всю глубину этого состояния. Я беспомощен. Никто в этом мире не защитит меня. Not my insurance company, ни моя страховая компания. Not the government, ни правительство. Not even my parents, ни даже мои родители. Not my husband, not my wife, ни мой муж или жена. Not my children, ни мои дети. They all can't help me. Они не смогут мне помочь. I need one person. Мне нужна только одна личность. With all my heart, I need Krishna. Всем своим сердцем я взываю Кришну. Верите в это? Yes. Let's remember how the residents of Vrindavan felt when they felt everything was going to be destroyed and they called out to Krishna. И давайте помнить при этом о том, что чувствовали жители Вриндавана, когда они находились на пороге своей гибели и взывали в беспомощном состоянии Кришну. You have to say it so loud and so sincerely that it will interrupt the Srimad Bhagavatam class.
at the Krishna Balaram Mandir. Я хочу, чтобы мы так громко и с такой искренностью вскричали сейчас Кришна, чтобы это потревожило слушающих Шримад Бхагаватам в Кришна Баларам Мандире во Вриндаване. Actually, you have to say it so loud that people in Moscow, they're shopping for some broccoli, and all of a sudden they stop and say, "What was that sound?" That people in Moscow are still sleeping now, I think. Let's wake them up. Я хочу, чтобы мы прокричали Кришну сейчас так громко, чтобы люди в Москве проснулись. They'll all text each other, "What was that sound?" И стали сразу переписываться друг с другом, что это был за звук. Are you ready? Вы готовы? Yes. You're not ready. Yes. Yes. По-прежнему никак не ощущается готовность. Ну, yes! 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 In a heartfelt way. От всего сердца. This is real. Это по-настоящему. Krishna's name is real. Имя Кришны настоящее. Shrimad Bhagavatam says, Apana samsritin gauranya nama vibhishogrinam tatasadyo vimucheta yad vipheti svayam vayam. It's the beginning of the Bhagavatam. В самом начале Шримад Бхагаватам провозглашает эту истину. It's like Krishna and his name are the same. Он говорит, Кришна и его имя суть одно. And if you're in danger, then you can call out his name and you'll be saved. И если вы находитесь в опасности, взовите к его имени, и оно спасет вас. Do you want to be saved from the ocean of material existence? Вы хотите спастись из океана материального существования? You need protection? Вам нужна защита? Okay, let's try. Тогда мы сейчас попробуем ее призвать. Three. Три, два, один. Вам полегчало? That's how you should chant your japa. Вот так вы должны повторять свою джапу. So that's what the residents of Vrindavan did. Это то, что сделали жители Вриндавана. And Krishna is always with us. Кришна всегда с нами. He's always attentive. Он всегда внимателен. He's always responsive. Он всегда готов ответить нам. He's only waiting for us to take shelter. Он лишь ждет, когда мы призовем его, чтобы принять его в прибежище. So in this pastime we can see this is what the residents of Vrindavan do. И благодаря этой истории мы можем увидеть, как это сделали жители Вриндавана. And what it really means to practice devotional service is to follow this mood of taking shelter of Krishna that the residents of Vrindavan have. В действительности, по-настоящему следовать пути сознания Кришны означает принимать это самое настроение, в котором находились жители Вриндавана по отношению к Кришне. So Krishna, he immediately came to Govardhan Hill through the pouring rain, but none of the raindrops could touch him. Услышав этот зов, Кришна мгновенно пришел к подножию холма Говардана. Он шел прямо сквозь этот проливной дождь, но ни капля не коснулась его тела. He entered a cave and then went to the center of Govardhan Hill. Он зашел в пещеру прямо в середине холма Говардан. And then he picked up the hill. И он поднял этот холм. And he lifted it on his little finger. И держал его на своем маленьком пальце, на мизинце. Now, usually Krishna, he tightens his belt before he goes into battle with a demon. Обычно Кришна перед тем, как сражаться с демонами, затягивал свой пояс потуже. Sometimes he slaps his arms and he tightens his belt before he kills a demon. Иногда он также затягивая свой ремень, разминал, бил таким вот образом, разминал свои руки. But this time he was very casual. Но в этот раз он повел себя обыденным образом. And it wasn't hard to lift up the hill. Как будто бы это было совсем не тяжело поднять эту гору. Srila Prabhupada says in a lecture, he knew the physics. Кришна. Кришна knew the physics. Шрила Прабхупада в одной из лекций сказал, что Кришна хорошо понимал законы физики. Why on his left hand?
Почему на левую руку он? Why on the little finger? Почему на мизинце? In fact, he didn't even touch his finger. It was on his fingernail. На самом деле, Хон Говардан даже не касался его мизинца. Он на его ноготке буквально висел. And why so casual? И почему так просто это сделал? Кришна? What do you think? Как вы думаете? He's show. He says show that it's not a hassle. Show whom? Who is he trying to show? Он хотел показать, что это, в общем-то, совсем не напряг для него. He was trying to show Indra. Он хотел показать это Индре. You bring the universal winds of destruction, all the rain. No problem. We'll just lift up this hill. Да, он хотел показать Индре, что ты сюда наслал оружие для уничтожения вселенной. Для нас это не проблема. Я просто подниму этот холм. И он пригласил всех жителей Вриндавана под этот холм. And you might think, oh, it might be muddy there. Вы можете подумать, ну там, наверное, было грязно. After all, what's underneath a hill? В конце концов, что там в недрах этой горы? Scary things. Какие-то страшные snakes. Существа, змеи. No, Krishna made it beautiful. Нет, Кришна все сделал там очень красивым. The best of palaces. Там были прекрасные дворцы. And everyone felt comfortable under the hill. И всем было абсолютно комфортно под этой горой. As Krishna was holding it up. В тот момент, когда Кришна держал ее. So, Krishna simultaneously protected his devotees. And the third part that Vishnu Chakravarti Thakur says, the third element is, do you remember? Love. First is? Envy. Second? Hare Krishna. The third is? Love. Love. So, what about the loving pastime for Govardhan Hill? И теперь, давайте перейдем к третьему аспекту этой Говардана Лила, о которой говорит Вишванат Чакраварти Такур. Первое — это зависть, второе — это Харе Кришна фестиваль, и третье — это любовь. Everybody loves Krishna. Все любят Кришну. In Vrindavan, everyone wants to be with Krishna. Во Вриндаване все хотят быть с Кришной. They would like to be with him 24 hours a day. Они хотят быть с ним 24 часа в сутки. Is that possible? Возможно ли это? No. Usually not. Обычно нет. In the daytime, who gets to be with Krishna? В течение дня кто может быть с Кришной? The calves, when he's a young boy, the calves and the gopas. Телята и пастушки. What about for breakfast? Что насчет завтрака? Yashoda and all the other mothers, they feed Krishna. Yashoda и другие старшие пастушки Вриндавана, они кормят Кришну. What about at night? Late at night. А как насчет поздней ночи? The gopis. So Krishna, he's with his family at home. Then he goes off to the forest with his friends. Then he comes back home, and his family is with him. Some other friends come along, and then at night time he sneaks out and he goes to meet his other friends. Вот так устроен день Кришны. Утро он проводит с родителями, потом он уходит в лес пасти телят и коров, проводит время со своими друзьями, вечером возвращается домой, а ночью ускользает на свидание с гопи. So Krishna's nature is he wants to fulfill all the desires of the devotees. Такова природа Кришны. Он стремится удовлетворить желания всех преданных. Actually, not just the devotees. He fulfills the desires of every living entity. На самом деле, не только преданных. Кришна удовлетворяет желания всех живых существ. Nityo nityanam, chaitanas chaitananam, ekobahunam, yovadidhati kamam. Means that Krishna is taking care of everybody. В этой мантре говорится, что Кришна заботится обо всех и каждом. But he takes special care of his devotees. Но особенно он заботится о своих преданных. So because all the devotees want to be with Krishna, see Krishna, love Krishna, 24 hours, he arranges this Govardhan pastime so he can be in the center, 24/7. И вот настал момент, когда Кришна решил дать возможность всем своим преданным побыть с собой 24 часа в сутки без перерыва. С этой целью была организована эта Govardhan Lila. And this pastime is the time, only time, when Krishna is with all the devotees 24 hours a day. И эта лила стала единственной в череде всех остальных,
ходе которой Кришна оставался со всеми своими преданными одновременно 24 часа в сутки без перерыва. For 7 days. На протяжении 7 дней. So, first thing is that we needn't be prideful, we needn't be envious of Krishna. Первое, что мы должны усвоить, нам не нужно гордиться и не нужно завидовать Кришне. We're naturally servants of Krishna. Мы по самой своей природе являемся его слугами. And we're naturally appreciators of Krishna. И мы по самой своей природе являемся теми, кто ему поклоняется, кто любит его. And if you're ever traveling from one country to the next and they ask you to fill out a little form, do they do that? И если мы, например, пересекаем границу какой-то страны, обычно нас просят там заполнить какую-то анкету. Кто-то с этим сталкивался? They put a little box that says occupation. Там есть одна графа, в которой написано occupation, занятость. So what should you put? Что вы там ставите? Что вы там пишете? You can put appreciator. Вы можете там написать поклоняющийся. Because every soul is meant to appreciate Krishna. Потому что все души предназначены для поклонения Кришне. So if someone asks you, what do you do? What's your job? Поэтому, когда кто-то спрашивает вас, чем ты занимаешься, какая твоя работа? I just appreciate Krishna. Я говорю, я просто поклоняюсь Кришне. And we can appreciate Krishna unlimitedly. Мы можем бесконечно это делать. Our appreciation can grow and grow, and it'll never reach a limit. Это чувство может в нас постоянно расширяться, и у него нет никаких границ. But if we try to be Krishna, но если мы попытаемся стать Кришной, then we have problems. Тогда начнутся проблемы. So this pastime helps us to overcome all our problems. Поэтому эта лила помогает нам преодолеть все возможные проблемы. And you can keep a picture of this pastime of Krishna lifting Govardhan Hill and remember. Вы можете держать у себя перед глазами изображение этой игры, когда Кришна держит холм Говардан, и помнить. The secret to life. Секрет жизни. Show respect to all beings. Всем выражать почтение. Show special respect to those who say Hare Krishna. Особое почтение выражать тем, кто повторяет Hare Krishna. To those who are chanting Hare Krishna. Тем, кто регулярно, стабильно воспевает Hare Krishna. And who have love for Krishna in their heart. И особенно тем, в чьем сердце пробудилась любовь к Кришне. And have a Hare Krishna festival. Проводить фестивали Hare Krishna. If you live far away from a big temple, если вы живете далеко от храма, you can make some prasad. Вы можете приготовить дома прасад. And invite people to come and chant Hare Krishna. И пригласить людей к себе домой, чтобы вместе попеть Hare Krishna. Krishna showed in this pastime how to start the Hare Krishna movement anywhere in the world. Кришна в действительности в ходе этой игры показал, как начать движение Hare Krishna в любой точке мира. Prasadam. Prasad. Kirtan. Kirtan. Dancing. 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 And appreciating Krishna. И поклонение Кришне, восхищение Кришне. And you can start Hare Krishna anywhere. И так вы можете начать движение Hare Krishna где угодно. So, if we remember these three aspects of this pastime, then we can be successful and happy in our lives. Если мы помним три аспекта, три фактора этой лилы, то мы непременно достигнем успеха в жизни. And now we'll take a few reflections or questions. И теперь я бы хотел, чтобы вы задали свои вопросы или поделились чем-то, что для вас. A reflection just means anything you heard during the class that stuck in your mind. Поделились чем-то имеется в виду, что сказали сейчас, повторили что-то, что вы услышали в сегодняшней лекции, и вам это запало, то есть или впечатлило как-то. And how many of you are going to do your homework? Yogini over there. How many of you are planning on doing your homework? И кто из вас собирается выполнить домашнее задание, которое мы сегодня? I'm going to do it too. Я тоже это сделаю. Thank you, Vaishnava Prabhu, for such a wonderful class. It was such a great reminder and profound instruction to not have expectations. And, you know, as
we've heard it before to respect everyone, but it really spoke to me the way you described it and said, you know, you should have respect even for a dog. And so, you know, sometimes, you know, at least for me, I'll hear that I should respect everyone. But in the back of my head, there's always a little bit of, yeah, except for this situation or for that situation. And this just really drove the point home for me that it really is everyone and that there is no but, including a dog. So thank you. Thank you. Спасибо большое, Вайшешика Прабху, за замечательную лекцию и особенно за вот этот момент, на котором вы сделали акцент, что не нужно иметь никаких ожиданий, почтения к себе и выражать почтение каждому. И особенно спасибо за пример с собакой, потому что он напоминает о том, что на самом деле почтение нужно выражать каждому, без исключения, и не может быть никаких «но» в отношении этого принципа. Just one... additional aspect of this respect. Еще один аспект также вдогонку применительно к этому принципу почтения к другим. In the Srimad Bhagavatam, Havya Yogendra talks about how we should interact with other kinds of people. В Шримад Бхагаватам Навайогендры говорят о том, как мы должны обращаться с людьми вокруг. And says that first of all, we should try to develop love for Krishna. Там говорится, что прежде всего необходимо развить любовь к Кришне. And second, we should develop friendships with Krishna's devotees. Во вторую очередь, нужно постараться развить дружбу с преданными Кришне. And third, we should try to find people who are innocent, they're open to hearing about Krishna, and we should teach them about Krishna. И наконец, в-третьих, нужно постараться проникнуться состраданием ко всем живым существам, к невинным живым существам и помочь им приблизиться к Кришне. And the fourth are those who don't want to hear about Krishna. И в-четвертых, нужно также занять правильную позицию по отношению к тем, кто не хочет ничего знать о Кришне. And for them we should leave them alone. И для них наш подход таков, что мы оставляем их в покое. But we should also pray. Но при этом молимся за них. To find a way that we could help them. Чтобы нам открылись какие-то пути или возможности им помочь. And now we'll have a couple more reflections or questions. Еще пару вопросов или... Mike's over here. We'll come right back to bring the saber. Hare Krishna. What was the physics why he lifted with his left hand? He wanted to make it look easy. Okay. Thank you so much. Вопрос в том, как был связан с физикой этот момент, что Кришна поднял на левый мизинец. Вот. Вайшешика Прабху еще раз повторил, что он просто хотел, чтобы это выглядело максимально непринужденно. Бринда Севика. Raise your hand, sir. Hare Krishna, Guru Maharaj, thank you for this wonderful lecture on this special day. It's amazing every time I hear about Krishna's pastimes and how wonderful, how he performs this pastimes and his arrangement for someone, he gives a lesson and like for Indra, he cures him from envy. And for others, he makes this arrangement for to express, to exchange the love, and to make this festival and to spend more time with his devotees, giving them pleasure. So just by one month pastime, but so many arrangements, so great. Yes, you can translate yourself. Да, спасибо вам за эту лекцию, за Кришна. Ну, он одним махом, можно сказать, покрывает каждый раз. Кому-то он дает уроки и излечивает, например, как в этой ситуации с Индрой, излечивает от зависти. И в то же самое время он доставляет удовольствие своим преданным, счастьем. Обмен любовью происходит, и как этот фестиваль, то есть они смогли провести 24/7 столько времени с преданными. То есть это так удивительно, одним махом он может сделать сколько. Jamuna. And this pastime
Remember I said it's 24/7. This is the origin of where 24/7 comes from. Да, помните, я сказал, что изначально это выражение 24/7, оно пошло от этой самой идеи. And it's still open. The past tense still open. It's still happening. И это на самом деле происходит до сих пор. Эта лила, она не закрылась, она продолжает происходить. Krishna's activities are called lila, his play. Почему мы называем деяния Кришны лилами или играми? But there's another word that goes with lila. It goes in front of lila. What's that word? Но есть еще одно слово, которое предшествует вот этому слову лила, и мы обычно произносим их вместе. Nitya lila. What does nitya mean? Мы часто говорим нитя лила. Что означает нитя? Вечное. It's always open. It's always going on, right? It's still 24/7. And if you live here at this ashram, then you can tell everyone's 24/7. They're still walking around Govardhan. Нити означает вечное. Это означает, что лила это продолжается. Она до сих пор открыта. Если вы будете жить в этом ашраме, вы увидите, как эта лила непрерывно продолжается. Она все еще жива в потоке, в непрерывном потоке, который движется вокруг Гирираджи 24 часа в сутки. But not just here. It's open to us 24/7 anywhere. Но на самом деле не только здесь доступна эта лила. Она открыта для нас 24 часа в сутки, где бы мы ни находились. Киртания Сада Хари. Everyone say. Скажите все. Киртания Сада Хари. Said you can keep the contact with Krishna by chanting always. Мы можем сохранять и поддерживать эту связь с Кришной постоянно. But what do you have to do first before you can continually chant? Or what is Lord Chaitanya's recommendation? И что Господь Чайтанья советует нам для того, чтобы у нас появилась эта возможность воспевать непрерывно? It goes with the first part of the pastime. Это опять возвращает нас к первой части истории. Show respect. Выражать почтение only a few people, only your family members. Только членам вашей семьи, нескольким важным для вас людям. Так? Everybody. And we deserve a little respect. Ну и мы, конечно, тоже немножко заслуживаем почтения. Right? No. Так? I'm not convinced. No. Меня не убедили. Then you can keep the pastime going always. Нет. These are the two points. Не ожидать почтения к себе и выражать почтение каждому. Вот каким образом мы можем постоянно поддерживать связь с этой лилой. Indra forgot that, so Krishna had to remind him. Индра об этом забыл, и Кришна вынужден был ему напомнить. But he reminded all of us too. И также он напомнил всем нам. Jamuna. Hello. Hi, Krishna. So respecting everyone reminded me that I should respect others even if they're disrespectful to me. That's not so easy always. And I liked screaming Krishna. It reminded me to say his name more often out loud, and that chanting the Maha Mantra out loud is really important. And it felt strange to do that. Can we do it again, please? Маджи Имуна благодарит Вайшешку Прабху за замечательную лекцию, за то, что он напомнил, что выражать почтение надо всем, даже тем, кто не выражает почтение тебе, и это бывает очень сложно. И также она говорит, мне понравилось, как мы вместе прокричали «Хари Кришна», это напомнило мне о важности громкого повторения «Хари Кришна» и ее персональная просьба, чтобы мы сделали это еще раз. The lessons are that we should learn to give respect to all. Давайте сейчас постараемся выразить это почтение всем. And there are appropriate ways to do that. И самый верный способ это сделать. And we should learn to not expect honor or respect from others. Это помнить о том, что мы не ждем никакого почтения и уважения от других. And Jamuna just pointed out the first part might be easier than the second. И она указала нам на то, что первая часть может быть проще второй. Because what if at prasadam time you're very hungry and somebody cuts in front of you? Потому что представьте себе, что
вы очень голодные, вы спешите, стоите в очередь на просад, и тут вас кто-то подрезает. You should become very angry, right? Обычно это бесит, не так ли? Because you were there first. Потому что вы были первые. Right? Так? Да. Become angry? Да. Злитесь в такой момент. What's a no in Russian? Как по-русски no? Нет. Нет. Нет, нет. Yes. Thank you. So we've come to the end of the class. We have to fulfill Jamuna's desire to say Krishna one more time. Итак, закончив нашу лекцию сегодня, мы можем тем, что удовлетворим желание Ямуны и громко прокричим. But this is very practical. Это очень практичный момент. Because we need protection. Потому что нам нужна защита. And Krishna protects his devotees. И Кришна защищает своих преданных. And this pastime is about how Krishna fulfills the desires of his devotees and how he protects his devotees. Это игра, по сути дела, вся о том, как Кришна удовлетворяет желания своих преданных и как он их защищает. It's also about how he doesn't want us to go elsewhere for protection and to fulfill our desires. Также она учит нас тому, как не нужно искать защиту где-то еще и искать или пытаться найти удовлетворение своих желаний. В чем-то еще. He says in the Bhagavad Gita, don't do that. Don't go to anybody else except for me to fulfill your desires or to have protection. То же самое Кришна говорит в Бхагавад-гите. Не делай этого, не надо, не ищи удовлетворения своих желаний и защиты где-то еще помимо меня. The Govardhan Lila proves that if you just take shelter of Krishna and you depend on him for protection and to fulfill all your desires, then He'll fulfill your desires more than you could expect. И Говардан Лила учит нас именно этому, что защиту и удовлетворение своих желаний нужно искать именно в Кришне. И тогда, если мы делаем это, мы найдем это удовлетворение гораздо больше, чем где бы то ни было еще. And even if you have a material desire, if you bring it to Krishna and said, I'll only depend on you to fulfill my desire. И даже если у нас есть материальные желания, с которыми мы приходим к Кришне и говорим, Кришна, удовлетвори мои материальные желания. Then Krishna is so kind that he'll fulfill that desire, but in a way that you won't want it anymore. Кришна настолько милостив, что он обязательно удовлетворит ваше желание. And но сделает это так, что вам это больше будет не нужно. And instead he'll give you his lotus feet and service to him. И что он вам даст в этот момент, когда вы уже не будете этого хотеть? Он даст вам свои собственные лотосные стопы. All of these things are in this one pastime. Все это сосредоточено в одной этой игре. But most important is to call out Krishna's names. Но самое главное это взывать к именам Кришны. Because the world's impossible. Потому что мир этот невыносим. Nobody can handle it. Никто не может им его привести в порядок. Insane. Он просто сводит нас с ума. And there's only one thing we can do about it. И есть только одно средство, которое может нам помочь. It's to chant Hare Krishna. Воспевать Харе Кришну. If all else fails, если все остальное не работает, and it will, и не будет, chant Hare Krishna. Повторяйте Харе Кришну. So, just after we call out for Krishna, twice as loud as we did last time, and with the heart.